Сергеевка, пляж. В этом году я не знаю, как в прошлом году. Море достаточно грязно. Очень много тины. И на берег выбрасывают волны. Вода зеленая. Метров 5, даже скажем 10 от берега, уже более-менее что-то видно так нормально. А вообще очень мутная и грязная вода. Ну что, давайте пройдемся, посмотрим, где более-менее чисто будет. Так, выше колен погрузился. Но потом будет нормально, чувствую. Так. Ой, как будто уровень сейчас выше, чем обычно. Уже по пояс. Обычно захожу и чуть выше колен. Вот мы зашли, до сих пор вода очень зеленая. Да. Вчера здесь уже было светло. Сейчас до сих пор зелень. Сегодня очень мутно. А там наш зонтик наклоненный. Мутно конкретно. Так. Ну, это море. Скажем так, как сопли. Ног вообще не видно, потому что, ну очень зелено. Очень. В принципе, вода прозрачная была бы, если бы не эта зелень. Тут мокрая кромка песка. Дальше идет ракушечник. Снова кромка песка вплоть до травы.